Я опять в гараже. Какой уже? 4-й день. Сейчас ездил к диагносту. Короче, приговорили колено и вкладыши. То, что... Вот всегда так. То, что всего больше всего боишься, то и происходит. Поэтому сейчас начинаю скидывать движок. Не знаю, посмотрим, что с коленом. Может быть, просто вкладыши поменять. Если там колено все-таки, то придется где-то искать колено. Поэтому все, машину загнал. Сейчас начинаю разбирать. То есть капот, там все дела вот эти. Пиздец. Сейчас еще Серега приедет. Ему нужно пороги переварить. Но я думаю, я его запрягу с шахой пока возиться. Сам буду ему пороги варить на улице. Но надо еще за сваркой съездить. Сейчас приедет Дастер. Съездим за сваркой. Приехал Серега. Сейчас будем меняться. То есть я буду этой хуйней заниматься, тренажкой. Серега будет шестеркой заниматься. Вот он сейчас, в принципе, хуйней занимается уже, как и обычно. Может, хотя бы поздороваешься. Здравствуйте. Ну, хотя бы. Привет тебе, Серега из будущего. Виталий твою тренажку плохо переварил. Ну, никто не говорил, что она не сгниет. Я сказал, что переварю. Как? Я не сказал. И что она не сгниет, я тоже не сказал. Поэтому не пиздим и не выебываемся. Еще мы не можем дозвониться до Антохи, чтобы я не пилил крылья новые шестерочные, потому что я хочу их оставить себе. Бог в боге. Бог в боге. Вот он, если что, ответственный за мои дырочки. Ответственные бобры. Ответственные. Что, не отвечать за мои дырочки? Ну нет, за твои дырочки, а машину делать кто будет? Давай за камерой об этом поговорим. Нет. Хуй с ним, пойду пока разбирать шестерку тогда. Потому что работы дохуища. Сергей, думали ли, что будет так все плачевно? Нет, но я плакал. Да не, на самом деле это более-менее. По сравнению с тем, что у тебя было на двойке. Ой, там, бля, вообще забыл. А, кстати, я даже могу фоточки приложить, у меня остались фоточки. Остались? Да. Ну ладно. Так ладно. Так, тут что у нас? А тут ничего, я просто разобрал на всякий случай. Думаешь, под водительским ничего нет? Нет, там норм все. Хотя нет, ты вот так там загляни, сыро, так сыро. загляни. Не, вон там сыро. Там тоже что-то есть, я туда просто не заглядывал. Ну давай сразу. В смысле все сгниют? Ты же говорил, что наши с тобой останутся. А, да? А, ну наши с тобой останутся, да, Виталь, да. Ну что, время опять 12 ночи. Я до сих пор в гараже. С шестеркой что у нас? Колено. Все. Приехал, вкладыши приехали. Серега все помог разобрать. Я пока возился с тренажкой, варил. Сейчас покажу. Вот. Здесь примерно вот такая вот история. Ну, видно задиры. Ну, здесь все то же самое. Движок. Пустая подкапотка. Не знаю, я Сереге тут тоже наварил, конечно. Насколько долго это все продержится, я не знаю. Но я прям вот насрал. Но по сравнению с тем, как он на двойке до этого сделал, я не знаю, у меня там даже фотки вроде были. Он просто взял, заклепал места эти. Ну, сейчас это примерно вот так-то выглядит. То есть, ну, в принципе, довольно-таки неплохо. Ну, это чисто субъективно мое мнение. Сейчас нашли блок с коленом как раз 1.6. Вот Серега сейчас поехал в гараж. Но там тоже говорят, что-то то ли он не проворачивает, то ли что.
Но главное, чтобы там колено было целое, потому что мне всего лишь за рубль отдали это все. Вот, блок. Ну, блок пусть на прозапас лежит, потому что кто знает, что может с этим случиться. Так как машина не просто для езды, а испытывает колоссальные нагрузки. Пятый день. Ну как пятый? Вообще на самом деле шестой. Вчера решил уже один день ставить себе как выходной. То есть я работал. После работы, чтобы не ехать в гараж, решил немножко отдохнуть, потому что я не высыпаюсь. Я сплю по 4-5 часов с жигой. Из-за жиги, точнее. Вот. Купил комплект вкладышей, то есть неремонтные вкладыши. Сейчас у друга нашел динамометрический ключ. Кстати, у этого друга есть свой сервак. Точнее, у них с братом есть сервак. Делают недорого. Плюс у них есть запчасти в наличии. И как ремонт на высоте у них. То есть, даже если бы я не умел делать, я бы поехал к ним, потому что, ну, правда, недавно выстроили, цены небольшие, но они не хотят большие цены задирать. То есть, человек пошел вообще на то, что продал свою машину, чтобы вложиться в сервак. И у них вообще там все по красоте, на высоте. Забрал у родителей Ниссана пикап. Короче, сейчас надо будет металл вывести отсюда, потому что у меня кончились деньги. Машина требует вложений. Хотя бы надо промывочное масло и фильтр купить. Просто этот металл вот оставлял на черный день, но этот черный день наступил. Да, нынче тяжело живется. Вот этот металл весь надо в Nissan загрузить, ну, кроме капота. Я не знаю, там еще блок есть. То есть, я в час ночи нашел колено. Вот, притащили движок. То есть, там столбик был. Вытащили с него колено. Колено нормальное, только там надо его отпидорасить, отмыть. Вот. И вот с блоком я пока не знаю, что делать. Может быть, его тоже сдам. Хоть какие-то сейчас деньги. Ну, так бы, конечно, по-хорошему оставить. Не, ну был бы он Нивы, я бы его оставил. Потому что я хочу себе нивовский блок. Это по-хорошему, когда-нибудь в будущем. Вот. А сейчас тогда будем металл грузить, отвозить. Заеду, куплю фильтр, промывку. Масляный фильтр. Потому что так как попала стружка, из-за того, что вкладыш сточила, она выгонит стружку из фильтра, и опять будет то же самое. Движок от Шахи валяется, вот. Вот крылья, кстати, советские, мне Серега отдал. Они еще в литоле, то есть не ржавые, ничего. Здесь, ну вот, видно даже. Сейчас надо будет, вон у меня стружка на руках осталась, я даже чувствую. Сейчас надо будет взять бензин, солярку. Надо будет повернуть, промыть все, чтобы стружку, эту всю хуйню вымыть. Ой, блядь, пиздец. Люблю Жигули. Ой, ладно, что. Ищем перчаточки, одеваем, грузим металл в машину. Что-то я подзаебался. На улице вообще жара. Я думаю, сейчас, короче, съездить до своего гаража второго, который дальний старый мой, и оттуда металл забрать. Там металла до хера. Ну как до хера, я его в угол там складывал. Он хотя бы маленький, а эти трубы, сука, их вообще невозможно таскать. Если бы вдвоем, то да, вдвоем бы было неплохо. В одного что-то вообще пиздец. Ну что, сдал металл. Получилось 240 килограмм. Металл по 12 рублей. Получилось где-то 2700. Вот так вот. Ну, в принципе пойдет. Запчастей купил. То есть купил промывку и фильтр масляный. Вышло что-то там рублей 800 с чем-то. Еще и при деньгах остался. Ну, как раз там бензин, туда-сюда. Промывку обычную вот такую вот купил. Всегда ей пользуюсь, всем советую, хорошая штука. Так, ну вкладыши у нас что? Обычные, неремонтные. И фильтр люкс. Черный, спортивный.
Заебись. Так. Динамометрический ключ. Ну, обычный, простенький. Но это лучше, чем вытянуть. Потому что обычная трещотка это... По-хорошему выгнать машину на улицу. Но я ее потом один не загоню. Надо движок сейчас отмыть. Бензин найти. У меня теперь есть помощник, который будет красить. Да. Так, все отмыл, осталось поставить вкладыши и колено. И здесь помыть. Вот от этого всего дерьма. Короче, обнаружилась такая проблема, что вчера побрызгали очистителем карбюратора и образовался налет на коленвале. И теперь не знал, чем очищать. Съездили в Леруа Мерлен, купили 2500, да? Да. Да, 2500 шкурку. Вот сижу, чищу. Не прокрас. То есть, вот мое старое колено, которое мы сняли с движка. Вот в таком состоянии остальные шейки. Вот эти вот я зачистил. Они хотя бы похожи на что-то, на правду. Покрасил? Да. Так, распорка у нас покрашена. Теперь надо покрасить. Идем. Дождик еще не собирается. Короче, надо будет сейчас обклеивать вот эту вот херню. Вот. Вот здесь вот заклеивать. Ага. Вот. И вот это вот очищать и красить. Ну, очищать ее просто вот обезжиркой. Да. То есть... Наждачка не надо? Нет. Это резинка. Маля. Побег. Блин, на самом деле заебись вообще получилось. Маляр от бога. Да? Да. Все, колено зачищено. Но у нас новая проблема. Так, эти высохли уже. Чисто черные, матовые, заебатые. Проблема в том, что полукольцо вот в таком состоянии. То есть его поебало. Теперь надо еще новые полукольца купить. Колено очищено, блок очищен. Жига в процессе покраски. Частичный. Так что пусть несколько слоев. Да, также в 3 слоя. Не знаю, я всегда в 3 слоя крашу. Когда будет левелап по покраске? Блин, Чё? у меня как-то криво всё. Я же говорю, матовая краска прощает ошибок. Прощает ошибок. Ждем. Ждем.